Доброй ночи. События пятницы, 15 августа на БТБ в студии Оксана Гуцайт. Любые односторонние военные действия со стороны России в отношении Украины, в том числе под гуманитарным предлогом, будут рассматриваться как грубое нарушение международного права. Об этом говорится в резолюции, принятой по результатам экстренного заседания Совета министров иностранных дел ЕС. В зависимости от развития ситуации в Украине ЕС готов рассмотреть дальнейшие санкции против России. Совет министров отмечает, что основания для введения новых ограничений против Российской Федерации остаются в силе. Напомним, неочередное очередное заседание Совета министров ЕС созвала Верховный представитель Евросоюза по внешней политике и политике безопасности Кэтрин Эштон в связи с информацией об интервенции российской техники в Украину. Мы знаем, что происходит в данный момент на границе Украины и России. Мы продолжаем прилагать все наши усилия. Состоялись диалоги президента Еврокомиссии Борозу с президентами Порошенко и Путиным. Мы пытаемся найти выход из ситуации, который принесет стабильность и безопасность в Украину, уважая ее территориальную целостность. Украинская артиллерия уничтожила часть российской военной техники, которая прорвалась на территорию Украины сегодня ночью. Незаконное пересечение колонны рубежа с Украиной было зафиксировано в районе Зварина. Силы АТО не имели возможности нанести авиаудары или применить артиллерию возле границы, отметили в СНБО. Поэтому технику пропустили и вели за ней наблюдение. Что от не осталось и куда она дошла, обещают сообщить позже. Всю колонну вели, Эту колонну ввели, она постоянно находилась под наблюдением нашей разведки и средств поражения, сделаны соответствующие активные действия, и части этой колонны уже не существует. Генеральный секретарь НАТО Андерс Фок Расмусен подтвердил информацию британских журналистов о пересечении сегодня ночи украинской границы российскими БТРами. Об этом сообщает Дольче Велли. По его словам, это является четкой демонстрацией того, что Россия продолжает делать вклад в дестабилизацию ситуации в Восточной Украине. В связи с этим Генсек в очередной раз призвал Россию отвести свои войска от границы с Украиной, прекратить поток оружия, боевиков и денег на Донбасс, а также поддержку вооруженных сепаратистов и начать диалог с Киевом. Берлин в срочном порядке требует от Кремля объяснить сообщение о вторжении российского военной техники на территории Украины. Об этом заявил официальный представитель правительства Германии Штефан Зайберт. Сегодня утром по инициативе Германии состоялся телефонный разговор министра иностранных дел ФРГ Франка Вальтера Штайнмайера и главы МИД России Сергея Лаврова. Стороны обсудили сообщение о российской военной автоколонии, а также тему доставки предполагаемой гуманитарной помощи Российской Федерации в Украине. В воскресенье 17 августа в Берлине состоятся трехсторонние переговоры Украина ес россия на уровне министров иностранных дел. Об этом сообщает на своей странице в Твиттере глава украинского МИД Павел Климкин. Министр отметил, что подобный разговор просто необходим, ведь на сегодня главная задача – это остановить террористов в Донецке и Луганске, а также освободить летчицу Надежду Савченко и других украинских политзаключенных в России. Повестку дня и круг вопросов, которые будут обсуждать во время переговоров, сегодня согласовали главы администрации президентов Украины Борис Ложкин и России Сергей Иванов, которые встретились в Сочи. Россия до сих пор не предоставила представителям Красного Креста детальной спецификации гуманитарного конвоя. Об этом на встрече с заместителем главы администрации президента Валерием Чалым в пятницу рассказал руководитель управления оперативной деятельности Комитета Красного Креста в Европе и Азии Лоран Корба. Это, по его словам, задерживает оформление груза. Ранее в организации сообщили, что отправят дополнительный персонал для подготовки к доставке его на Донбасс. Красный Крест также призвал с должным уважением относиться к гуманитарным принципам миссии и позволить им работать в безопасности Режиме. Напомню, пресс-служба штаба АТО сообщила, что утром на российский пункт пропуска Донецк прибыли 59 украинских пограничников и таможенников для проверки и оформления помощи из России. Ведь обе страны должны подтвердить гуманитарный характер груза. Красный Крест уже принял украинскую гуманитарную помощь, прибывшую в Харьков, из Харькова в Старобельск. Теперь груз находится под юрисдикцией международной организации. Об этом сообщила уполномоченная президента по вопросам урегулирования конфликта на востоке Украины Ирина Геращенко. В Международном комитете Красного Креста сообщили, что распространение помощи начнется уже в ближайшее время. Разгрузка колонны из Днепропетровска и Киева продолжается. Напомню, что всего украинская сторона сформировала 800 тонн гуманитарной помощи, которую доставил в Луганскую область 71 грузовик. Очень важно, что по настоянию президента Украины передача нашего груза происходила полностью согласно международным правилам Красного Креста. То есть все это было разгружено, передано по протоколу, описанию по всем этим пунктам миссии Красного Креста. И теперь она может им распоряжаться. Мы вступили в контакт с Червоным Христом. Мы вступили в контакт с Красным Крестом. Мы обеспечиваем, чтобы жители Луганска, и не только Луганска, наконец получили продукты, генераторы для снабжения электроэнергии, ремонтные бригады для возобновления снабжения питьевой водой. Потому что мы хотим, чтобы нормальная жизнь вернулась ко всем, кто сегодня страдает из-за террористической деятельности, так называемых ЛНР и ДНР на востоке Украины так званых ЛНР и ДНР на сходе Украины. Президент Украины Петр Порошенко встретился с военнослужащими, освобожденными из плена. Из подвалов террористов удалось вызволить 25 солдат. По словам Петра Порошенко, это только начало. Власть сделает все, чтобы освободить всех пленных, а Украину привести к победе. Я подчеркиваю, что мы будем продолжать эту работу. Больше сотни людей все еще находятся в засадах у террористов. Мы ни в коем случае не должны прекращать эту работу по освобождению наших собратьев. Каждый из них украинец, каждый нужен нам украинской власти. После того 18 дней, как провел в подвале, постоянно пытки, постоянно, блин, бьют, постоянно морально угнетают, то тут уже, блин, на свободе и красота. И больше всего благодарен государству, что до нас, кажется, помнят, знают и помогает. В зоне АТО продолжаются боевые столкновения в районах населенных пунктов Донецк, Луганск, Горловка, Первомайск, Шахтерск, Торрес, Попасная, Краснолуч и Лавайск. Особенно ожесточенные бои террористы ведут на участках, где силы операции взяли под контроль стратегически важные трассы Н-21 под Шахтерском и М-04 в районе сел Новосветловка и Хрящеватая. Ведь именно эти дороги обеспечивают связь Донецка и Луганска с остальными территориями, которые контролируют боевики. Несмотря на ожесточенное сопротивление террористов, наши солдаты освободили еще три населенных пункта Булавин. Чернухина и Александровская. В результате наступательных действий силы антитеррористической операции окружили отряды боевиков в районе Моспина Донецкой области. Ведутся активные боевые действия в районе села Павловка Луганской области. По оперативной информации, сейчас террористы обстреливают территорию Харсийской Донецкой области из установок ГРАД. Национальный банк начал публикацию текущих котировок и объемов торгов на межбанковском валютном рынке. Информация будет обнародована на сайте НБУ после сообщения официального курса с момента начала торгов до двух часов дня. После этого обновляться в режиме реального времени с 3 до 5 часов. Эти меры приняты с целью обеспечения прозрачности и ясности процессов, происходящих на валютном рынке, а также уменьшения манипулирования информации о текущих котировках. Напомню, 13 августа некоторые СМИ противоречиво подали информацию о завершении торгов, в частности о том, что рынок закрылся на уровне 13 гривен 50 копеек за доллар, тогда как большинство сделок заключалось по 13.10. И лишь единичная прошла по 13.50, и то с мизерным, как для безналичного рынка, объемом. Понятно, что рынок не останавливается, он продолжает работать дальше. И для того, чтобы было понимание и для субъектов рынка, и для банков, и для граждан, я так рассчитываю, надеюсь, мы предложим такую услугу на своем сайте, мы будем размещать информацию, с полтретьего до пяти часов у нас работает межбанковский рынок, о средних курсах, которые работают на этом рынке, которые, по которым осуществляются сделки на этом рынке и объему рынка, чтобы была та информация и была возможность получить информацию непосредственно от первого источника, как бы от Национального банка. Одной из основных причин колебаний на валютном рынке Украины является политика России, направленная на дестабилизацию гривни, считает Василий Калиман, председатель экономического совещательного совета, советник правительства Украины по экономическому развитию. В эксклюзивном интервью нашему телеканалу он заявил, что любые финансовые рынки очень чувствительны к событиям, подобным тем, что происходит на востоке Украины. Поэтому неудивительно, что Украина столкнулась с проблемами на финансовом рынке и сейчас вынуждена искать оперативные пути их решения. Далее прямая речь. Ослабление гривни – это реакция на тяжелые времена, которые переживает ваша страна. Я считаю, что нельзя умалять действия России по дестабилизации гривны наряду с другими действиями соседствующего государства по разбалансировке Украины. Воспользоваться курсовой разницей сегодня могут спекулянты, а также те, кто заинтересован в дестабилизации вашей страны. Финансовые рынки очень чувствительны к любым изменениям, и это касается не только гривни. Так же было бы с любой национальной валютой в случае военных действий в любой другой стране. На востоке Украины идет война, и Россия не может прийти к соглашению с Украиной по ряду вопросов. Сегодня Украина столкнулась с очень серьезными проблемами. Ваша страна вынуждена оперативно искать эффективные пути выхода из кризиса. Деятельность трех крупнейших операторов государственных лотерей в Украине незаконная. Об этом заявил министр финансов Александр Шлопак. Срок лицензии на их проведение истек еще в первом квартале этого года. А действующий с октября 2012 года закон о госрозыгрышах фактически установил на этом рынке монополию для трех частных операторов. Одним из которых через кипрский офшор владеет россиянин. Кроме того, лотерея получает статус государственной раньше, чем в Минфине узнают о ее проведении. Поэтому в ведомстве готовят новую редакцию профильного закона. А также предложат механизм Повышение доходов от гослотерей и ведения игорного бизнеса. На 400 миллионов гривен в этом году и на 1 миллиард в следующем. Одно из условий все букмекерские конторы в Украине на 70% должны принадлежать гражданам нашей страны. Запрещаются азартные игры на игровых автоматах в интернет-казино. То есть то, что имеет чрезвычайно большую степень риска, прямо запрещается. Считаем, что необходимо установить специальные игорные зоны для казино и определенный список мест, где запрещается размещать пункты принятия ставок в другие игры, то есть лотереи, пари и тотализаторы. В ближайшее время состоятся трехсторонние переговоры относительно поставок газа. Встреча состоится на высоком уровне. Президент Еврокомиссии Жозе Мануэль Борозу и президент России Владимир Путин договорились о консультациях с президентом Украины Петром Порошенко по поводу имплементации соглашения об ассоциации и поставках голубого топлива. Об этом говорится в сообщении пресс-службы Еврокомиссии. Кроме поставок газа, стороны обсудят возможность стабилизации политической ситуации, ситуации с безопасностью. Эти договоренности будут в дальнейшем обсуждаться через соответствующие дипломатические каналы. В текущем месяце киевляне получили новые платежки за коммунальные услуги. После подорожания природного газа и электроэнергии, а также увеличения тарифов на централизованное водоснабжение, квартплата ощутимо выросла. Городские власти Киева уже позаботились о дополнительной соцпомощи малообеспеченным. Кому и в каком размере ее будут выплачивать в следующем сюжете. Киев внедряет дополнительные механизмы защиты малообеспеченных граждан. Семьям, среднемесячный совокупный доход которых за последние полгода не превысил нормативного прожиточного минимума, будет выплачиваться денежная компенсация. Разница между новыми и старыми платежами. Этот минимум определяется как сумма соответствующих нормативов для каждого члена семьи. Для трудоспособных лиц – 1218 гривен, для детей до 6 лет – 1032 гривны, для других несовершеннолетних детей – 1286 гривен, а для лиц, которые утратили трудоспособность – 949 гривен. Сейчас, по инициативе городского главы, в дополнение к городским управлением труда и социальной защиты создана дополнительная разветвленная сеть по приему заявлений от граждан. У нас представлено 53 дополнительные точки в ЖЭКах и ОСББ, где проводится прием граждан по вопросу предоставления этих субсидий и компенсаций. При этом почти 34 тысячи киевских малообеспеченных семей по-прежнему будут получать жилищную субсидию. Из них более 250 уже оформили право на компенсацию. Мы организовали работу таким образом, что соответствующие службы, в том числе социальной защиты, но в большинстве случаев я говорю про жилищно-эксплуатационные организации, при необходимости они будут работать и в выходные дни, и будет продлен рабочий день в рабочие дни, для того, чтобы обеспечить соответствующими справками всех желающих. Чтобы обеспечить соответственными доветками всех бажающих. Платежи с новыми суммами квартплата в этом месяце пришли с опозданием на 10 дней в связи с этим городские власти решили дать возможность киевлянам оплатить услуги со скидкой не до 20 числа, а до 31. Помимо этого жителям некоторых столичных районов в этом месяце начислили уплату за горячую воду, хотя с 8 июля для профилактических работ она была отключена. Эта ошибка, заверяют городские власти и обещают исправить ее уже в ближайшие дни. По этим домам произведены новые счета, которые сегодня-завтра получат потребители. Эти счета будут учитывать отсутствие услуги и позволят оплачивать только за те услуги, которые потребители получили в этом месяце. Тем, кто уже заплатил за непредоставленные услуги, говорят в Кгг нужно обратиться в ЖЭКе. В следующем месяце сумму пересчитают автоматически, обещают городские власти поддерживать температуру в домах не ниже 18 градусов, несмотря на нехватку газа. Ведь нынче в наличии лишь две трети необходимого объема ресурса. Тем не менее, киевлянам рекомендуют позаботиться об энергосбережении, утеплить жилье, заменить окна и установить альтернативные газовым системам отопления. Оксана Апрышка, Даниил Городецкий Бтб. Киев готовится провести мероприятие в честь Дня независимости. Подготовка идет полным ходом. Строительство транспортной развязки на почтовой площади будет закончено в соответствии с заявленными сроками до 24 августа, подчеркнул киевский мэр Виталий Кличко. Активно идут и ремонтные работы по восстановлению главной улицы страны к военному параду в День независимости. Марш на Крещатике состоится в соответствии с указом президента. Уверен в том, что патриотический дух должен при этом быть. Кто-то критикует деньги, выделенные на это, кто-то думает, что это будет как праздник или что-то вроде того. Это парни, у которых очень сильный дух, и они должны пройти. Украинцам покорились чемпионские высоты в швейцарском Цюрихе. В соревнованиях по прыжкам в высоту в рамках чемпионата Европы Богдан Бондаренко и Андрей Проценко завоевали, соответственно, золото и серебро. Напомню, что год назад Бондаренко стал чемпионом мира. Теперь он прибавил к этой награде и европейское золото. Бронза у российского спортсмена Ивана Ухова. Спасибо вам, что вы были с нами. Спокойной ночи и до встречи.